Это Юля, добро пожаловать на наш с Сашей канал. В сегодняшнем видео я расскажу, как мы реализовали еще одно мое давнее новогоднее желание. Как-то в магазине авторского декора я увидела винтажный биплан, и я захотела, не купить, а сделать что-то похожее. К сожалению, у меня нет в доступе столярного цеха, так что воспользуюсь готовыми деревянными профилями и болгаркой. Все размеры определяю на глаз. Я использую деревянный погонаж 2,8 см. Эта деталь влияет на размер самолета, она у меня получилась 12 см. Из закругленного профиля буду делать крылья. Этот профиль я покупала для переделки мебели, но уже большую часть потратила на другое. Использую на болгарке шлифовальную насадку и наждачную бумагу зернистостью 60 или 80. И очень быстро закругляю детали. Правда, маникюр немного пострадал. Переднюю часть самолета лишь немного скругляю, хвост же придется сильнее сточить. Уже намечается самолетик. А вечером Саша пришел с работы и взял на себя техническую часть. Это деревянный профиль толщиной 5 мм и шириной 4 см. Из него Саша делает детали хвоста. Сначала выпиливает ножовкой, а затем придает окончательный вид с помощью болгарки. Сложив оба крыла, делает отверстия под стойки. Так они получатся симметричными. Сами стойки из деревянных палочек для леденцов. Я их покупала на маркетплейсе, но думаю, подойдут обычные деревянные шпажки. Вклеиваем их на столярный клей ПВА. Крылья тоже приклеиваем на столярный клей и фиксируем струбциной. Склеиваем между собой детали хвоста. И приклеиваем его на свое место. Пропеллер делаем из того же профиля, что и хвост. Лучше сначала просверлить отверстие, а потом вырезать необходимый размер. А придать реалистичный вид пропеллеру нам поможет болгарка. Чтобы симметрично установить колеса, необходимо разделить самолет на 8 равных частей. Высверливаем отверстие под углом к центру. И симметрично второе отверстие. Здесь также используем палочки для леденцов. Сами колеса сделали из деревянного погонажа, но пришлось уменьшить его до 1,5 см с помощью болгарки. Колеса фиксируем на столярный клей. Импровизированную кабину сделали из деревянного шпателя, он же палочка для мороженого. Зафиксировали столярным клеем под углом.
Для заднего колеса подошел погонаж в 1 сантиметр. Также просто приклеиваем. Пропеллер аккуратно крепим маленьким гвоздиком и маскируем его половинкой деревянной бусины. Далее необходимо сошлифовать все неровности, а выемки заделать шпаклевкой. Использую воск для мебели, потому что с него будет легче удалить краску. Наношу воск тряпочкой на те места, где хочу, чтобы были потертости. Использую красно-оранжевую меловую краску, добавляю в нее немного красной акриловой краски. Думаю, что получился приглушенный винтажный оттенок. Полностью крашу самолет в 2 слоя. Делаю потертости с помощью бафика, но гораздо лучше подойдет что-то вроде металлического шпателя. Так как это елочная игрушка, хочу добавить немного золота. У меня есть вот такая жидкая спиртовая поталь, но мне она не нравится, ее необходимо постоянно размешивать, и она очень быстро засыхает. Добавила каплю коричневой краски для винтажности. Решила использовать вот такой вот трафарет с винтажными циферблатами. Мы сами только что сделали эту игрушку, но возникает впечатление, будто это семейная реликвия, доставшаяся нам от бабушки с дедушкой. Я очень люблю старые вещи с историей, а это новая вещь, но уже с историей, нашей историей. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые проекты. До новых встреч!